ну-ка, стой, фраер! И чтоб ствол твой дулом в землю смотрел! Вот так вот и стой! Thank you.
Как я тогда этого сталкера резал? Как художник, блин. Как Пикассо в натуре. Если что, к командиру, с ним беседуй. Thank you.
Как знал. Время. Погода, погода. Что ж ты такая переменчивая? Время дорого. Рассказывай. Погода, погода. Что ж ты такая переменчивая? Вот вернулась. После такого везде хорошо будет. В любой дыре. Сколько тут еще дряни всякой. Чистить, Срочно подыскать укрытие. Thank you.
вообще хреновые подсунули? Что у них совести совсем нету у этих? За неделю подошли до плыка. Чайным гостем забрел ко мне или как? Случайным гостем забрел ко мне или как? Не забывай, старика.
Доброго пути, сынок. Доброго пути, сынок. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнут, что высморкаться.
Ох, неохота мне за хабаром сегодня плестись. Сейчас бы дома оказаться, в гамачке, да с книжкой толковой. Здорово, живая душа! Прямой дороги тебе, Чего расскажешь хорошего?
Не люблю я говорить под прицелом, мужик.
Сейчас бы дома оказаться. В гамачке, да с книжкой толковой. Честным людям! Бывай, брат! Разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, чтобы высморкаться. А вот анекдот. Встречает сталкер своего старого друга, а тут помятый весь, фингал под глазом. Петя, что с тобой? Да блин, напали, побили, деньги отобрали. Ты их запомнил хоть? А чё её запоминать? Жену-то. Я думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак.